Вот после посещения части Лёшика наши проехали в Большую Жору и сходили на залив. В Большой и Жоре пляжа вид сильно изменился за последние года. Вот как выглядит. Вот выглядел, как он в 2002 году. И хотя мои слова, что любовь, в общем, да, прекрасная вы, это старшая внучка Яна, вот этого дерева уже нет на пляже. Те деревья в воде. И хотя мои слова, что любовь, в общем, дар прекрасное увидеть. Для людей всех на земле бурда. И в этом клипе в раз очередной их я приведу. Да, вот этой косы не было на мыло море огромную. С правой стороны все деревья несло. Да, еще через несколько лет вообще будет не узнать Большой Жорский пляж. Впрочем, я уже вряд ли на нем побываю теперь.